Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я покажу вам, как нужно делать правильно камин. Как вы видите, камин очень компактный. Вот он сам из себя что представляет. Я не только сейчас, я вам еще раз покажу, как его делать. Смотрите. Тут всего нужно поставить сюда факел, и камин горит. Видите? Его только надо вот так вот убирать и также убирать факел. Кстати, я вам еще один прикол хочу показать. Смотрите, обычно смотрите. И все, офигеть, да? Такая, яма гигантская. Кстати, я ее вон тут сейчас построю. Просто делать нечего. Я потом туда людей буду кидать. Да, кстати, игра Майнкрафт классная такая сама по себе. Кто ни разу не играл, советую поиграть. Но кто играл и бросил, я не знаю, зачем вы ее бросили. Потому что это классная игра. В нее играют многие сейчас. Я понятия не имею. Ну, вы, наверное, захотели. Не захотели не играть. Короче, я вам просто сейчас-напросто покажу сам камин. Вот он. Компактный. Я вам показывал, что надо просто-напросто факел, да, ставить. Смотрите, я прям при вас сейчас построю точно такой же камин. Для начала нужно поставить 2 раздатчика. За ними нужно поставить 2 железных блока, видите? Рассыпать красную пыль. Вот так. Затем надо наполнить камины огниво. Ну, зажигалку. Блин, у меня ее теперь нет. Надо еще раз ее взять. Эту гребаную. Наполнить раздатчики огнивом. Ну, зажигалкой. Под раздатчиками нужно подкопать и поставить туда липкий поршень. Неправильно поставил. Вот. Мы поставили. Теперь адский камень. Вот так. Ну, сам вроде камин готов. Теперь нужно как обустроить его как формальность, как правильно там выразиться. Короче, надо его как обустроить, чтобы он был покрасивее. Да, вы поняли меня. Это делается очень просто вот так. И потом, как в обычных каминах, ставим железные пути. А, да, чуть не забыл. Вокруг этого камина нужно поставить железным блоком, чтобы не загорелась там трава или что еще. Потом уже нужно ставить железные прутья. Видите? И сейчас мы проверим. Камин горит. Хотя я еще хотел попытаться кое-что другом. Камин построить не из красного факела, а из рычага. Давайте попробуем из рычага построить. Да, превосходно получается. Даже лучше, мне кажется, будет. Ну, в принципе, так. Короче, что из рычага, что из этого, главное, видите, и горит. Правильно, все горит. Камин. Это и есть камин. И вот камин.
Ну, я вам показал, как строить камин, надеюсь, вы запомнили. Главное, я вам хочу сказать, радуйте меня своими просмотрами, пишите комменты, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока.